Эрик Владимирович. Ух ты, какая у вас смазочка-то крутая, а? Медная. Не просто так. Нет, на самом деле просто. Ты вот смотри, я гляжу, ты когда себе закручивал, ты их просто обыкновенно делал. Солидольчиком мазал и крутил. А для татара ты смотри, как стараешься. Конечно, блядь, мне только солидол дали, а там, блядь, медную смазку и все, блядь. Да, Гараж теплый, да? нет, ты, Эрик Владимирович, Я вот из-за тебя уронил. я не ему давал смазку медную. Вот будешь новую прокладку покупать. Я Витьке давал. Я не знаю, татару давал. Видать, у него джуслин самый сильный здесь среди вас, мусульман.